Уважаемые болельщики, полузащитник Локомотива в сборе, который проводит легендарное издание «Спорт-экспресс». Это наш аналог золотого мяча. Сегодня... Готовы красно-зеленые. Мяч. Ворота футбольного клуба «Акрон». Забил номер 83. Алексей! Алексей! Леша! Спасибо! Ну а самый... Замена в составе команды Акрон. Это Джакова с номер 35. На поле вышел Никита Базилевский, номер 81.